Для себя восстанавливал, ну, это дело Балашова, Балашов и его пропаганда, уголовное дело Саакашвили, просто высосанное из пальца, я читал, читал, читал его, ну, мне кажется, даже Сталин такое себе не позволял, там вообще ни о чем дело. Тезисы Балашова, Саакашвили и узурпатов власти. Саакашвили жил в маленьком двухэтажном доме, государственном, в Грузии. Это была его резиденция. У нас такие дома обычно у ну, обычных рабочих. За две недели до окончания срока правления покинул так называемую резиденцию. Нам бы таких узурпаторов, да? А Янукович Ющенко еще несколько лет оплачивал государственную резиденцию, в которой националист Ющенко, Бжулар, который он должен был оставить, по расследованию журналистов заплатил больше 30 миллионов гривен, чтобы националист Ющенко жил, то есть оппозижисты грели националистов. Ну да, смешно. Эпоха святого Порошенко со слов Балашова. Ну, я говорил об этом. Страну порвали на две группировки. Их было три. Ну, две, точнее. Это группировка Порошенко и группировка Аваков и кролик Баксбани. Куля в лоб, так куля в лоб. И Михаила, что они сюда пригласили, сразу сделали дураком, да. Неблагодарный ты, Миха. Мы тебя и твоих пацанов приняли здесь, открыл рот против мафии. И первые качели начались после губернаторства, ну сразу, когда его назначили губернатором. Одесса стала возить мало денег с таможни в Киев на Черный Нау. И пошли первые вопросы. И когда одесские контрабандисты сказали, пацаны, мы же уже там в Киеве и в Днепре, потому что в Одессе навели порядки, то что это за фигня? Ну и тогда с него сделали дурачка, все. Да, конечно, это не Вот, например, читаешь биографию Балашова, начальник управления торговли в горисполкоме, зам представителя горисполкома, народный депутат, советник президента Украины, сопротивец мэра Киева, который в международном розыске Черновецкого, который нарезал много земли через студенток, непонятно как. Блатные пишут, что он же был с молодости под Султановскими, но ну, Султан Рахманов у нас держал тогда город и матрос. И хочется понять, где тут либертарианцы произошли. То есть человек всю жизнь вырос в государственном, в государственной коррупции. Это чистый продукт государственной коррупции Украины. Как он говорит, я не святой. А тот же самый Саакашвили был полностью за уничтожение таможенных пошлин. Если ты себя на старости лет вырос, ну ты поднял бабу на коррупции государственной, украинской, если ты на старости лет решил стать либертарианцем, так будь События в Грузии, ну как говорит Геннадий Викторович Балашов, но сейчас режим хороший, пророссийский. Я по нем тоже дальше поговорю. Много интересных вещей говорил Он нам предлагает конфедерацию, что в ней было плохого. Ну, людей сбивают, убивают, и это только начало. И Ванишвили четко говорит, что он будет с Россией. И он забыл историю Грузии в отношениях с Россией сейчас нет диктатуры, да. По отношению к режиму грузинскому, Европа и США должны проявить всю свою жесткость, а не мягкотелые. Саакашвили под пытками сидеть в тюрьме. Законы принимаются именно сейчас, диктаторские, а не тогда. Я же говорю, Балашова это абсолютно советский человек, который на себя натянул какого-то либертарианца. Человек, который всю жизнь прожил, я шел его биографию изучил до копейки, всю жизнь прожил в госорганах, всю жизнь, начиная от начальника управления торговли и зам мэра города Днепра, заканчивая депутатом Верховной Рады. Всю жизнь он пасся возле них. И когда он был в госорганах и с Черновецким на деребане земли, у него и подбородок был такой, как у наших судей. Вчера выкладывал фотки, я этих судей. Ну, такие, как эти, э, собаки Мастифа Неаполитана. Угу. Ну, а сейчас он стал либертарианцем. То есть Грузию надо исключить из всех вот этих программ по приближению к ЕС и НАТО, однозначно. Потому что это Орбан будет тихо курить правят сейчас московские блатные грузины в Грузии. Ну а народу надо власть брать в свои руки. Стоять под наводометами этого мало. Изучайте труды Ленина и Сталина вашего. Главпочтам, телеграф, там, телевидение, да, банк. И занимайте. Балашова слушал, он говорит, а что плохого конфедерация? Ну вот ДНР, ЛНР просили язык. Но он манипулирует. Они же не только язык просили. ДНР и ЛНР просили в первую очередь два армейских корпуса Российской Федерации на территории Украины. Называли их полицией ДНР и ЛНР. И вот этот журналист, который берет интервью у Балашова, он меня иногда смотрит. Берите правильное интервью. Вы же задавайте неприятные вопросы Бавашову. А как армейский первый и второй корпус назвать милицией ДНР? который спокойно должен перемещаться по территории конфедерации. А как инициатива ДНР и ЛНР полностью блокировать любые внешнеполитические начинания Украины? То есть у этих двух банформирований должно было быть право вето. То есть Верховная Рада голосует не 28 депутатов Верховной Раде, а у этих двух формирований имелось право вето на любую инициативу нашу внешнеполитическую. Балашов это опять начал уже антигосударственной херней заниматься. Я же говорю, Балашов уже давно нафантазировал в своих сказках на 15, да, с конфискацией. Он даже сказал в этом интервью, что Хамас это не очень и плохо, Хамас это санитары леса. Ну да. Он говорит, общественность почему возмущена? если у вас, у евреев, зарезали 1400 человек, а вы уже убили палестинцев 31 тысячу, это справедливо? Нет. Остановитесь. Мне кажется, Балашовым скоро и Масад займется. Да. И по безобидности Медведчука, он говорил, что это, Медведчук это полезная прививка для Украины была, не надо было его трогать. Медведчук уже... Перед второй фазой вторжения создал 5 телеканалов, создал с Порошенко огромный бизнес, скупил по устране тут опять тем. Он при Януковиче так не взлетал. И Медведчук победил на э, городских выборах. ОПЗЖ взяли юго восточные регионы все. Следующий этап был после местных советов, это Верховная Рада. И не 20 депутатов 28, а большинство Верховной Раде Медведчука. Балашов вообще со своей головой не дружит. Вот просто. Да. И Зеленский же что с ним сцепился, с Медведчуком? Уже Зеленский зашел на электоральной базе ПЗЖ в парламент, а когда увидел, что Медведчук съел его местные советы, он с ним развязал войну. Зеленский же Медведчука не за пророссийское схлопнул, а из-за того, что они в одном корыте кушали. Все. А сейчас Зеленский шляхетный. И он стал Володимиром. Был Володей, а стал Володимиром. Да. Но не до конца. Потому что окружение Зеленского это же антимайданцы. Я ж помню, как был молодым парнем и прилетел Джордж Буш старший, а он жесткий человек был, из Техаса, к нам в Украину и умолял наших коммунистов не выходить из СССР. Это вы с Горбачевым, с Россией должны остаться. Что вы творите? И они сейчас же так нам не бейте по НПЗ. Как говорит Геннадий Викторович Балашов, его слушать невозможно, сказочник. Зачем вы бьете по НПЗ? То есть сам он вывез дочку и сына в США давным-давно, всю семью вывез, капиталы вывез, не успел только в Киеве продать недвигу в центре города. Сам сидит в Майами или в Тампе, где он там, я не знаю. И рассказывает, как на белом глазу не надо стрелять по НПЗ. То есть не его же дети в окопах. Не на его детей едут по 300 ББМ в день. Эти колонны, я не знаю, когда они закончатся. Мы по 150 машин в день подбиваем, они едут и едут. Едут и едут. И оно сидит там в океане, за океаном. Чат бы свой привел в порядок. Там же постоянно все прорассищено. И рассказывает, что не надо бить по МПЗ. А знает, Геннадий Викторович Балашов, что ББМ заправляется бензином, соляркой, керосином заправляются самолеты, которые нас бомбят. Да. Вот эта машина Искандер, которая выехала на позицию и убила по больнице в Чернигове, она заправляется сюда соляркой. Господин Балашов. Негодяй. Это просто негодяй. Еще убежал туда в США, заткните свое хлебало. Вот там есть всякие, рассказывают, как нам жить. Я ложусь спать, и я не знаю, прилетит Искандер, не прилетит. Рядом два, раза уже взорвалось. И рядом полдома нет. Но они живут какой-то там, тампе в Майами, и рассказывают, как нам жить. Приедьте сюда, вот приедьте сюда. Мы все в трусах спим, почему? Потому что если разбомбят дом, то хочется, чтобы тебя в трусах доставали из-под завала. Если вы там, заткнитесь, рассказывайте про США. Про США, а не про Украину. Либо приезжать сюда, и тогда уже будем вместе. Ну и шаки это комплимент для них. У меня там знакомые постоянно скрины одного общего знакомого присылал. Я говорю, не присылай, говорю. С ним переписывайся, обсуждай политику, войну, вы на одной почве с ним. Но мне не присылай. Я с Дугинами, с пророссийскими, это с сволочью, не общаюсь. У США постоянно красная линия. Если мы ударим по Крыму, красная линия. Если они нам дадут гаубицы... 777 красная линия. Если они нам дадут Хаймарсы, красная линия. Не бейте по мосту Кирчи, красная линия. Дадим атакам красная линия. Вот сплошные красные линии. И потом они нам присылают кучу табахов, швецов и любарских. И начинается вот это вообще фуяние. Синдром Балашова. Ну, Балашов говорил, что Саакашвили это палач. Мне кажется, ну, Балашов долгое время дружил и дерибанил землю вместе с этим, с Черновецким, Леня Космос. Леня Космос живет в Грузии, наверное, недвиги там поднабрались. И поэтому нужно изобличать режим Саакашвили. И сейчас российские Иванишвили разгоняют молодежь в центре Тбилиси, применяя насилие. А это не насильники. Саакашвили был плохим у нас либертарианцы, они из Советского Союза, со красной звездой на лбу. И сейчас эти марионетки Газпрома э, чинят беспредел правовой. Ну, протаскивают закон об иноагентах.